Привет, друзья! Сегодня я хочу поделиться с вами нашим визитом в храм пагоды Линь Хоок в городе Далат во Вьетнаме, который еще называют город цветов. Здесь мы нашли самый большой колокол, на котором можно прикрепить записочку с духовным желанием. Мы с мужем прикрепили наше пожелание и начали стучать в колокол. Это было незабываемо. Этот звук разнесся по всему храму, и это было по-настоящему волшебство. Звон колокола никогда не прекращается, потому что сюда приходят люди со всего мира, чтобы загадать свои заветные желания. Храм украшен мозаикой, просто поражает своей красотой и величием. Этот колокол высотой 36 метров был построен в 1949 году и завершен в 1950 году. И в 1990 году был восстановлен. А еще здесь находится фигура золотого Будды. Обязательно покажу вам в следующем видео. И в завершении, конечно, вам покажу красивый вид на этот храм с высоты. Это невероятно красиво. Оставайтесь с нами, впереди еще много интересного.